чья непоколебима честь, кто им разлуку горше яда дал, сердцам влюбленных муку ада дал. Когда он страсти молнии метнет, и кипаристый хворост он сожжет, не зринет он поток любви, беда. И пустоши зальет, и города он дунет ветром скорби, и для нас уже свет ярчайших звезд угас. Костер невзгод он разожжет, а дым глаза разъест, и зрячим, и слепым он камнем гнева, брошенным с вершин, равно дробит стекляшку и рубин. У соловья он исторгает стон, на пышной розе в клочья рвет хитон. Он атом на страдание обрек, он солнце на сгорание обрек. Кончаю тут вступление к письму. Нет, не к письму, а к мраку самому. Послание от лампады к мотыльку. Увы, гореть уж нечем фитильку. От саламандры в капище огня скажу ясней: Фархаду от меня. Тебе, чья крепость горя, горный кряж, я крепости тоски бессменный страж. Пишу в слезах, измучен судьбой. О, милый мой страдалец, что с тобой? Придавленный герой тоски по мне, как ты живешь в той дикой стороне? Тростинку тела твоего боюсь, не сломал бы горе тяжкий груз. В пучине бед, наверно, тонешь ты, в костре разлуки, как там стонешь ты, как корчишься на том огне тоски, как сердце разрывается в куски. Чернеет ли весь мир в твоих глазах, чуть о моих ты вспомнишь в волосах? Михраб моих бровей припомнив там, как юный месяц, не согнешься лицам. Мои ресницы вспомнишь ли грустя, чтоб волос каждый стал острей гвоздя? Лишь вспомнишь ты мои глаза, скорбя, пронзит ли боль стоиглая тебя? Представишь ли мои зрачки себе так, чтоб выжглись клейма на тебе? Вообразишь мои две розы ты, прольешь ли розовые слезы ты? О родинке моей мечтать начнешь, на ране сердца сколько мук сочтешь. Без моего лица не в силах жить, не хочешь ли и солнце потушить? Лишен беседы сладостной со мной, подолгу ли говоришь ты сам с собой? Лишь память о зубах моих блеснет, не превращаются ли слезы в лед? Когда вообразишь мои уста, блуждает ли в небытии мечта? Не стали б ямки на щеках моих колодцами горчайших мук твоих? Тебе в плену моих кудрей узлы не будут ли, как цепи, тяжелы? Не сделаешься ли золото желтей, припомнив серебро моих грудей? Не сделаешься ли тоньше тростника, вообразив, как станом я тонка? В степи ли в горах обрел обитель ты, обрел постель, не на гранитель ты? Где птицы счастья твоего? Увы, витает над тобою тень совы. Лань, говорят, теперь вожатый твой, Гулан теперь, там конь крылатый твой. В твоей же свите состоят теперь и птица хищная, и хищный зверь. Львы у тебя стремянных, говорят, орлы
дворцах охранных говорят: царя царей теперь ты носишь сан, стал, говорят, велик, как Сулейман. Но если Сулейману ты равня, царицу Белькис сочти меня. А если же, Белькис, я не чета, твоей рабыней быть моя мечта. О, если бы судьба, чье ремесло творить на стиле, сеять в мире зло, моей горячей тронута мольбой не разлучила меня с тобой. Была б тебе я спутница и друг, всегда бы услаждала твой досуг, как солнце озаряло бы твой день, была бы ночью при тебе как тень. Ты б ногу заносила колючкой злой, ресничкой извлекла бы, как иглой. Я волосами подметала б взор, чтоб и соринки твой не встретил взор. А пылью, чтоб тебя не огорчить, могла б слезами землю омочить. Хотел бы ты от скорби отдохнуть, склонил бы голову ко мне на грудь, сгустился б над тобою вечер бед, лицо открыв, я излучала б свет. А стал бы долгий день тебе не вмочь, волос душистых опустила б ночь. Как амулет от боли, от тоски, сплела бы на тебе я две руки, ты попросил бы зеркало, и вмиг я повернула бы к тебе свой лик. А воспалился б сердцем и ослаб, уст моих сладкий ключ я поднесла б. Была б твоим светильником в ночи, а днем хранила б тайн твоих ключи. Но если мы всем любящим пример разобщены круговращением сфер, то сможем ли хотя бы расшибли лбы смягчить несправедливый суд судьбы? Но ты в народах мира знаменит тем, что тебе, как мягкий войск гранит, тягчайшие страдания стерпишь ты, всех бедствий испытания стерпишь ты, и хоть со мной в разлуке ослабел, но будь как Витязь, доблестен и смел, и мужество, и твердость сохрани, и в унижении гордость сохрани. А если скорбь ударит камнем в грудь, и крика ты не сдержишь, не забудь, закон влюбленных не нарушь, Фархат, блюди там клятву наших душ, Фархат. А я, кого разлуки острый меч на 100 частей не пожалел рассечь, кого огонь разлуки сжег дотла я, только раскаленная зола. Но пусть душа на 100 кострах горит, сильнее огня девичий страх горит. Не спустить на людях вздохов дым, не уронить слезы глазам моим. Будь женщина, как лилия скромна, будь гордою, как кипарис она. Пусть как луна сияла б красотой, луну хоть затмевала б красотой, возлюбленная она примерной будь, или даже ветреной, неверной будь, не дай Господь ей как-нибудь попасть в тот плен, которому название страсть. Не дай любви хлебнуть ей через край, а дашь мечом разлуки не карай. Огонь такой любви нет сил снести, нет сил, чтоб душу из него спасти. Спасется ли славый малый муравей от сотни жадных, беспощадных змей? И хворостинки ль тонкою целеть, когда ударит молнией плеть? О, для влюбленных много страхов есть, страшнее всего, однако, стыд и честь. Хоть в судорогах бейся день и ночь, лишился чести,
лица не снять покров стыда, ей от людского не уйти сюда. Твоя печаль, я знаю, тяжела, но не подумай, что моя мала. И все же, вспомнив о тебе, Фархад, свои страдания множу я стократ. Я пленница любви твоей, и вот мой стон, мой вопль пронзает небосвод. С тобой в разлуке я забыла смех, мне без тебя на свете нету тех. Венец мой царский захватил Хосров, мой край родной поработил Хосров. Я и народ мой жить обречены, как совы в тьму пещер заточены. Нас всех теперь сравнял надменный враг. Мы все рабы, царица и бедняк. Те, кто в плену, мертвы при жизни тут. Те, кто спаслись, от страха перемрут. Все эти беды, весь позор, вся кровь, всему причиной лишь моя любовь. Меня народ возненавидит. Ах, его проклятие у меня в ушах. Стыд перед ним терзает душу мне. Стыд пред пану убьет меня вдвойне. И все-таки скажу я без прикрас, моих страданий будь хоть во 100 раз. Не в 100, а в 1000 раз больше будь, но только на тебя еще взглянуть. Клянусь, что буду я тверда, как сталь, что дойдет с моей души печаль, но и сейчас, в разлуке этой час, что горше самой смерти во 100 раз. Поскольку я еще дышу пока, надежду в сердце я ношу пока. Конец тогда, когда надежды нет, с надеждой можно отстрадать 100 лет. Теперь я об одном тебя прошу. Письмо, что я в смятении пишу, пером смятения мертвое почти, внимательно прочти и перечти. И если хочешь облегчить мне боль, прислать ответ с посланцем соизволь. Я сохраню твое письмо, привет, как тайный, чудотворный амулет. Оно послужит для Ширин твоей охранной грамотой от всех скорбей. Когда несчастный дочитал письмо, рыдая целовать он стал письмо. С безумия, стеня, крича, вопя, он на земь падал, корчась и хрипя. Когда же, наконец, он поборол безумие, приступы, в себя пришел, шапур калам для друга очинил, бумагу подал и сосуд чернил. И сел Фархад и стал писать ответ, повествование мук своих и бед. Фархад письмо Шапуру передал, простился с ним и снова зарыдал. Шапур ушел. Бог весть каким путем с письмом пробрался в крепость он потом. Ширин взяла в смятение письмо, прочла в уединении письмо. Высокой скорби страстные слова нам огласит